Mr. General Secretary, these last few days have been exciting indeed for both of us. For our fellow countrymen who follow the course of our discussions, I'm pleased to report that upon the completion of our business, that this summit has been a clear success. Like the star on the top of the national Christmas tree, which was lit the evening you arrived, Mr. General Secretary, this summit has lit the sky with hope for all people of goodwill. And as we leave it is up to both sides to ensure that the luster does not wear off and to follow through on our commitments as we move forward to the next steps in improving the relations between our countries and peoples. Генеральный секретарь, эти последние несколько дней были поистине захватывающими, как для нас с вами, так и для наших соотечественников, которые следили за ходом наших бесед. Я рад сообщить по завершении нашей работы, что эта встреча на высшем уровне, безусловно, увенчалась успехом. Как та звезда на верхушке нашей национальной рождественской елки, которую зажгли в тот вечер, когда вы прибыли, господин генеральный секретарь, эта встреча на высшем уровне озарила небо надеждой для всех людей доброй воли. После того, как мы расстанемся, каждая сторона должна проследить за тем, чтобы этот свет не угасал, и должна выполнять принятые обязательства по мере того, как мы будем двигаться в направлении следующих шагов для улучшения отношений между нашими странами и народами. I believe both the General Secretary and I can walk away from our meetings with a sense of accomplishment. We've proven that adversaries, even with the most basic philosophical differences, can talk candidly and respectfully with one another and with perseverance find common ground. We did not hide from the weighty differences that separate us. Many of them, of course, remain. One of my predecessors, President Franklin Roosevelt, once said, "History cannot be rewritten by wishful thinking." Our discussions in that spirit were straightforward and designed to open a thoughtful communication between our governments on the critical issues that confront us. Я считаю, что мы с генеральным секретарем вправе гордиться тем, что мы достигли на этой встрече. Мы доказали, что соперники, даже при самых основных философских расхождениях, могут разговаривать откровенно и уважительно друг с другом и при настойчивом подходе находить общее. Мы не прятались от серьезных, разделяющих нас расхождений. Многие из них, конечно, остаются. Один из моих предшественников, президент Франклин Рузвельт, говорил, «Историю нельзя переделывать, принимая желаемое за действительное». Наши беседы в этом духе были откровенными и направленными на открытие более глубокого диалога между нашими правительствами по стоящим перед нами актуальным вопросам. Our exchange on the subject of human rights underscored the priority we in the Western democracies place on respect for fundamental freedoms. I'm pleased that during this summit, we addressed this area of heartfelt importance and have ensured a continuing dialogue on human rights at the highest levels of our governments. Наш обмен по теме прав человека подчеркнул то первостепенное значение, которое мы в западных демократических странах придаем уважению основных свобод. Я доволен, что во время нашей встречи мы обсуждали этот вопрос, который имеет столь животрепещущее значение, и обеспечили продолжение диалога о правах человека на самых высших уровнях наших правительств. Our discussions on regional conflicts were no less to the point. These conflicts continue to take a heavy toll in lives and impose a heavy burden on East-West relations. The General Secretary and I expressed different points of view. We did so bluntly. For that reason alone, our talks have been useful in this area. Moreover, we agree that it is necessary to search for real political solutions to these conflicts. But so far, we cannot be satisfied with what has been achieved. We must now press ahead in the search for political solutions that advance the cause of peace and freedom for the people suffering in these wars. The door has been opened. And it will stay open to serious discussion of ending these regional conflicts. Наши дискуссии о региональных конфликтах были не менее актуальными. Эти конфликты продолжают уничтожать много жизней и накладывают тяжелое бремя на отношения между Востоком и Западом.
Мы с генеральным секретарем высказывали разные точки зрения. Мы это делали откровенно. И уже поэтому наши дискуссии в этой области были полезными. И мы согласны, что необходимо искать настоящие политические решения этих конфликтов. Но пока что мы не можем быть довольными достигнутым. Мы должны теперь двигаться вперед в поиске политических решений, содействующих делу мира и свободы людей, страдающих в этих войнах. Дверь открылась, и она останется открытой для серьезных дискуссий о прекращении этих региональных конфликтов. And as far as open doors, Mr. Gorbachev and I both agree on the desirability of freer and more extensive personal contact and the breaking down of artificial barriers between the peoples of the Soviet Union and the United States. As I said in my welcoming remarks, the fact that our governments have disagreements should not prevent our peoples from being friends. Что касается открытых дверей, то мы с генеральным секретарем согласны о желательности более свободных и широких личных контактов и разрушении искусственных преград, разделяющих народы Советского Союза и Соединенных Штатов. И как я сказал в моем приветственном слове, тот факт, что между нашими правительствами есть разногласия, не должно мешать дружбе между нашими народами. Of course, the greatest accomplishment of these three days was the signing of a treaty to eliminate a whole class of U.S. and Soviet nuclear weapons. Another one of my predecessors, a president I've admired since my youth, Calvin Coolidge, once said, "History is made only by action." Well, it took enormous effort and almost superhuman tenacity on the part of negotiators on both sides, but the end product is a treaty that does indeed make history. It is in the interest of both our peoples. Yet I cannot help but believe that mankind is the biggest winner. At long last, we have begun the task of actually reducing these deadly weapons rather than simply putting limits on their growth. Конечно, самым большим достижением этих трех дней было подписание договора о ликвидации целого класса американских и советских ядерных вооружений. Еще один из моих предшественников, президент, которого я с юности уважал, Кальвин Кулич, однажды сказал: «История делается только теми, кто действует». Действительно, потребовались большие усилия и почти сверхчеловеческая приверженность делу со стороны переговорщиков обеих сторон. В результате мы получили договор, который действительно войдет в историю. Он в интересах обеих наших народов. Но мне все же кажется, что больше всего от этого выиграло все человечество. Мы, наконец, приступили к осуществлению подлинного сокращения этого смертоносного оружия, а не просто ограничение его роста. The INF treaty, as proud of it as we are, should be viewed as a beginning, not an end. Further arms reduction is now possible. I'm pleased some progress has been made toward a strategic arms reduction treaty over the last three days. О ракетах средней и меньшей дальности, которыми мы столь гордимся, нужно рассматривать как начало, а не конец. Дальнейшее сокращение вооружений сейчас возможно. Я доволен, что мы продвинулись вперед по вопросу о договоре о сокращении стратегических вооружений в течение последних трех дней. Individual agreements will not in and of themselves result in sustained progress. We need a realistic understanding of each other's intentions and objectives, a process for dealing with differences in a practical and straightforward manner. And we need patience, creativity, and persistence in achieving what we set out to do. As a result of this summit, the framework for building such a relationship has been strengthened. Отдельные соглашения сами по себе не дадут постоянного движения вперед. У нас должно быть реалистичное понимание намерений и целей друг друга, должен быть процесс обсуждения наших расхождений практическим и прямолинейным путем. И нам нужны терпение, творческий подход и настойчивость для достижения той цели, которую мы себе поставили. В результате нашей встречи укреплены рамки для создания таких отношений. I am determined to use this framework. My goal, which I believe you share, Mr. General Secretary, is a more constructive relationship between our governments, long-lasting rather than transitory improvements. Together, we can bring about a more secure and prosperous future for our peoples
and a more peaceful world. Both of us are aware of the difficult challenges and special responsibilities inherent in this task. Исполнены решимости действовать на этой основе. Моя цель, которую, мне кажется, вы разделяете, господин генеральный секретарь, создание более конструктивных отношений между нашими правительствами и долгосрочное, а не просто временное их улучшение. Вместе мы можем создать более безопасное и обеспеченное будущее для наших народов и создать более прочный мир на Земле. Мы с вами отдаем себе отчет в трудностях и особой ответственности, присущие этой задаче. During World War II, when so many young Russians served at the front, the poem, "Wait for Me," became a prayer spoken on the lips of Russian families who dreamed one day of the happiness that their reunion would bring. The cause of world peace and world freedom is still waiting, Mr. General Secretary. It has waited long enough. В течение Второй мировой войны, когда так много молодых русских служило на фронте, стихотворение «Жди меня» стало молитвой на устах русских семей, которые мечтали о счастье, которое воссоединение им принесет. Дело мира и свободы на земле все еще ждет, господин генеральный секретарь. Оно уже ждет достаточно долго. General Secretary Gorbachev, Mrs. Gorbachev, it is good that you came to America. Nancy and I are pleased to have welcomed you here. Your visit was short, yet I hope you'll take with you a better sense of the spirit and soul of the United States of America. And when you get back to Moscow, please pass on to the Soviet people the best wishes of the American people for a peaceful and prosperous new year. Thank you, and Godspeed on your journey. Господин генеральный секретарь, госпожа Горбачева, хорошо, что вы приехали в Америку. И мы с Нэнси рады были вас у себя принять. Ваш визит был коротким, но я надеюсь, что вы лучше поняли дух и душу Соединенных Штатов Америки. Когда вы вернетесь в Москву, пожалуйста, передайте советскому народу наилучшие пожелания американского народа мира и преуспевания в новом году. Благодарю вас и да хранит вас Господь в пути. Уважаемый господин президент, уважаемая госпожа Рейган, дамы и господа. Esteemed Mrs. Reagan, ladies and gentlemen. В эти последние часы перед отъездом на родину мы с удовлетворением отмечаем, что визит в Вашингтон в целом оправдал наши надежды. Это были три дня напряженной работы, делового и откровенного обсуждения кардинальных проблем советско-американских отношений и актуальных аспектов мировой политики. In these last hours before our departure for home, we note with satisfaction that the visit to Washington has, on the whole, justified our hopes. We have had three days of hard work, of businesslike and frank discussions on the pivotal problems of Soviet-American relations and on important aspects of the current world situation. Сделано немало. Особенно хотелось бы выделить беспрецедентный в истории ядерного века шаг подписания договоров, в соответствии с которым две крупнейшие в военно-стратегическом отношении державы взяли на себя обязательство практически уничтожить часть ядерного оружия, и тем самым, мы надеемся, было положено начало процессу ядерного разоружения. A good deal has been accomplished. I would like to emphasize, in particular, an unprecedented step in the history of the nuclear age, the signing of the treaty under which the two militarily and strategically greatest powers have assumed an obligation to actually destroy a portion of their nuclear weapons, thus, we hope, setting in motion the process of nuclear disarmament. Наши переговоры с президентом Рональдом Рейганом обозначили известный прогресс в центральном вопросе этого процесса,
в деле существенного сокращения стратегических наступательных вооружений, самого мощного в мире оружия, хотя здесь предстоит еще немало работы. In our talks with President Ronald Reagan, some headway has been made on the central issue of that process, achieving substantial reductions of strategic offensive arms, which are the most potent weapons in the world, although we still have a lot of work to do. Полезным был обмен мнениями, позволивший прояснить позиции друг друга в отношении региональных конфликтов, развитие двусторонней связи и по правам человека. Кое в чем из этого мы, по-видимому, скоро можем выйти на конкретные решения, устраивающие как нас, так и другие страны. And is undoubtedly constructive. Хотя главным в ходе визита были переговоры с президентом США, я никак не склонен преуменьшать важность встреч с членами Конгресса, другими политическими деятелями, с деловыми кругами, представителями общественности, науки, культуры, руководителями средств массовой информации. Такое общение позволяет глубже, основательнее узнавать друг о друге, открывает богатые источники для проверки взглядов, оценок и даже устойчивых стереотипов. Has centered on our talks with the President of the United States. I have no intention of minimizing the importance of meetings with members of Congress, with other political leaders, public figures, members of the business and academic communities, cultural figures and media executives. Such contacts enable us to gain a better and more profound knowledge of each other, provide a wealth of opportunities for checking one's views, assessments, and even established stereotypes. Все это важно и для политики, и для сближения народов и государств. Эти встречи подтвердили впечатление, что в американском обществе растет стремление к оздоровлению, улучшению американо-советских отношений. То есть мы увидели встречное движение, которое давно сложилось в советском народе. All this is important, both for policy making and for bringing peoples and countries closer together. These meetings have confirmed the impression that there is a growing desire in American society for improved Soviet-American relations. In short, what we have seen here is a movement matching the mood that has long been prevalent among Soviet people. Прощаясь с Америкой, я надеюсь на новую встречу с ней и рассчитываю тогда увидеть не только столицу, а и соприкоснуться напрямую с ее великим народом, поспорить, пообщаться лицом к лицу с простыми американцами. In bidding farewell to America, I am looking forward to a new encounter with it, in the hope that I will then be able to see not only its capital, but also to meet face to face with its great people, to chat and to have some lively exchanges with ordinary Americans. Well. Полагаю, что то, чего мы достигли в итоге нынешней встречи и переговоров,
поможет со временем значительно улучшить атмосферу в мире, да и в самой Америке в плане более правильного и терпимого восприятия ею моей страны Советского Союза. I believe that what we have accomplished during the meeting and the discussions will, with time, help considerably to improve the atmosphere in the world at large and in America itself in terms of its more correct and tolerant perception of my country, the Soviet Union. Сегодня Советский Союз и Соединенные Штаты подошли ближе к общей цели – укреплению международной безопасности. Но она еще не достигнута. Впереди по-прежнему большая работа. Надо приниматься за нее, не откладывая. Today, the Soviet Union and the United States are closer to the common goal of strengthening international security. But this goal is yet to be reached. There is still much work to be done, and we must get down to it without delay. Господин президент, уважаемые граждане Соединенных Штатов Америки, мы благодарны за гостеприимство, которое вы нам оказали, и желаем всему американскому народу успеха, благополучия и мира. Благодарю вас. До свидания. Mr. President, esteemed citizens of the United States, we are grateful for your hospitality and we wish success, well-being, and peace to all Americans. Thank you and goodbye. We will go now and go to the chess. Сейчас я провожаю вас к машине. Совсем плохо.